Камни со свистом летели Рыжику вслед, с глухим стуком ударяясь рядом о землю. Кот с ловкостью уворачивался, но преследователей было слишком много, и вот уже один из камней попал ему в спину. Рыжик упал, но тут же вскочил и побежал снова. Сначала у Рыжика были и дом, и вроде любившие его хозяева. Рыжик вначале прятался по кустам, а потом голод выгнал его на поиски еды. И если еду он находил, то с безопасностью оказалось сложнее. Автомобилисты пинками гоняли его от машин, каждая собака считала долгом бросаться за ним вдогонку. Сегодня было жарко, и Рыжик в поисках воды дошел до лужи. Но попить ему не удалось, и Рыжику досталось. Крупный камень попал в голову, лапы подкосились, и он упал. Те несколько минут, которые кот провел на солнце, сделали свое дело. К сотрясению кот получил еще тепловой удар. Очнувшись, он смог отползти в кусты и вновь потерял сознание, сжав в лапках прохладный пучок травы. Таким его обнаружила Люба. Она потрогала кота за нос и поняла, что он жив. Он много пил, несколько раз его стошнило, но вскоре кот пошел на поправку. Расстроенная девушка стала расспрашивать хозяйку, как он оказался на улице, а узнав, заявила, что кота не отдаст. «Подавайте в суд, а я с удовольствием поучаствую в нем». Услышав голос старой хозяйки, он забился под батарею. «Вылазь, дурачок, никому тебя не отдам, самой нужен». Но Рыжик вылез только ночью. Люба уже спала, он лег рядом, уткнувшись носом в ее прохладные волосы и обхватив их так, как совсем недавно цеплялся за пучок травы.